Почему опасно умываться до скрипа? На коже есть слой липидов, который защищает ее от бактерий, обезвоживания и загрязнений. Когда мы ежедневно умываемся до скрипа, этот слой разрушается. Проще говоря, кожа становится тонкой и уязвимой. Появляются шелушения, воспаления, поры быстро закупориваются. И очень частая ошибка у людей с жирной кожей. Они хотят избавиться от жирного блеска, используя агрессивные средства, которые сильно сушат кожу, что приводит еще к большему выделению влаги. Чтобы этого не было, нужно обязательно подбирать домашний уход вместе с косметологом или дерматологом. Пишите в директ, и мы отправим гайд по подбору косметики.